Сигалева Елена. Стук колес. Стук колес под утренний сон, теплый своевременный чай, снег со всех небесных сторон, все, что я хочу замечать. Это просто зимние дни, долгие, похожие на смерть. Протяни ладони свои. Может, я смогу отогреть. Может, даже дернем стоп-кран. Тормознем наш бешеный год. Утро, как вагон-ресторан. Пьешь, и время быстро идет. Прислонись тихонько к плечу. Поезду сквозь вечность лететь. Больше ничего не хочу. Все одно, везде не успеть.